О, Айзек. Идет, всем здравствуйте. Всем привет, Всем с вами Артемий и Рома. Это канал Проминбик, специально для вас новое видео. Мы сегодня играем в корабли. Как они называются? Я не помню уже. Мы сегодня вдвоем будем играть. С нами еще будет Арсений. У него тоже есть канал, если что. Ссылка будет в описании на его канал, подписывайтесь. Сейчас корабль врежется. Блин! Я бегу отсюда. Я тоже. Это, если что, ссылки в описании не будет. Там это небольшие технические шоколадки с описанием происходит, поэтому не будет. Я просто пишу канал Арсения, как будет называться. Вот не надо писать, как он называется, потому что это как бы... Что? Как бы у меня другой канал, а не этот. Я потом, если что, в следующем видео скажу свой канал. Мы тонем! Нафиг! Ё-моё. Если что, у меня канала вроде бы вообще нету, так что нету у меня канала. Ладно. Отстань. Я пока У что... меня нету канала, все, не привязывайтесь. Я потанцую тогда. Нету у меня канала. Я тогда Ты что потанцую. Ты не танцуешь, я тебе дам как потанцевать. Да, я тебе напишу в чатике команду для танцев. Давай. Что делать? Играем. Я видео снимаю. Жопки тут лежат. Блин, на все видео пока нет. Так, давай, пиши команду. Друзья, если что, можете в команды вписывайтесь. Наконец-то, да? Для вас можно подписчики. Вас 4. Выхожу я во второй Титаник. Короче, в этой игре не работает команда для танцев. Ой, ну что там? Там уже трындец идет полный. Все, летим отсюда. Я улетаю. Короче, давайте зайдем в другую игру «Побег от пупсика». Не надо пупсик. Я вернусь, когда мы зайдем в игру. Друзья, я нашел эту игру «Побег от пупсика», а сейчас мы заходим в нее. Причем прикол тут, это ж типа мемы. А Вайбер это что, мем? Да, там ту-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Там просто звонок. Мемный. Да, он мемный. Побег от пупсика. Короче, когда загрузится, я... Так, ребята, у нас Мы немножко вернулись. подлагала игра, но вроде мы зашли. Я с вами. Почему тут Я с вами. Почему тут обозначение жизни как из Гаррис мода? Ну, потому что эта игра почти как Гаррис. Ну, правильно, как Гаррис. И где мы? О! А что тут Блин, темно? я ничего не вижу. Спасите. Так, где... да. Бежим. Бежим. Ищем пупсика. А может не пупсика, может ЛП найдем. Че он оттуда бежит? Там что, ЛП? Ёперный театр. Простите, что я выключил запись, там просто мат был. Там ЛП какая-то пробежала, твоя лучшая подруга хочет нас убить. Где вообще, в какой мы жопе мира? Ой, пупсик. Что за странная Где выйти? музыка? Спасите! Я вышел, я смог, я бобус. Да ты не мог. Ты не мог. Блин, Я смог. эта песня уже не популярна. Бедный Евген. Евген, привет. Передаем привет, если Я ты тут смотришь это фигня видео. Там Вайбер. Вайбер, отстань. Ой. Нашего друга убили. Ой, пупсики бегут к нам. Пупсики к нам бегут. Стоп, Софа? Она... Стоп, у меня есть из школы Софа. Не понял. Я сюда бегу. Я убегаю. Стоп, а Софа на английском это диван, а она написана на английском, значит она диван. Диван. Короче, друзья, не будем в это играть, тут ничего не прогружается. Ставь на паузу. Так, ребята, подождите, мы сейчас поставим